Короче, 3 марта. Делаю сейчас дома прививки кошакам, мультифел. Перед этим делал 2 курса глистогонки 7 февраля, 17 февраля. Сегодня делаю мультифел. Через 10 дней буду делать рабическую, повезу в ветклинику, рабическую делать от бешенства. Вместо длинных игл поставлю короткие, тонкие, потому что инъекции будут проводиться внутримышечно. Все, ну вперед, поехали. Вот мышцы. Так, мышцы.